Я краю руководитель молодежного крыла Всеукраинской общественной организации «Честное слово». Хочу заявить о следующем. Ранее я состоял в организации «Модный приговор», был одним из руководителей ее. Руководил ее вместе с неким Иваном Иваном, также известным как Георгием. Потом произошла такая ситуация, что к нам присоединился в руководство Олесь Вахний, который, как бы, можно сказать, увидел во мне конкуренты или что-то в этом роде, и решил вместе с Иваном под, подустроить так, чтобы меня выпихнуть с организации. К сожалению, у них это удалось. Но удалось каким образом? Обо мне пустили лживые слухи о том, что я употребляю наркотики, хотя те, кто меня хорошо знают, знают, что я этого не делаю. Пускали слухи, что я постоянно употребляю алкоголь, имею половые контакты с несовершеннолетними и так далее. Образовалась некая компания, человек 20, которые решили надо мной э, сочинить физическую расправу. Хотели выловить меня под дом, где проживает моя мама с моим младшим братом. В итоге получилось так, что мой младший несовершеннолетний брат возвращался домой. Его поймали, избили, нанесли ему неслабые телесные повреждения. И... Просто только из-за того, что он мой брат. То есть, без никаких либо обвинений, ничего в этом роде. Вот. И после этого я хочу заявить, что я абсолютно не имею никакого отношения к движению ⁇ Модный приговор ⁇ И я прикладываю все усилия к развитию движения ⁇ Черный список ⁇ которое является молодежным крылом всеукраинской общественной организации ⁇ Честное слово ⁇ Слава Украине!